1 травня відбулося ДТП з потерпілими. Зараз встановлюються всі обставини події, перекрили вулицю для збору якомога більшої кількості інформації. За попередньою інформацією, є один потерпілий, якого забрала швидка. От я їхав прямо по вулиці 1 мая Я зупинився для повороту направо. В час напроти мене Продолжал движение на большой скорости, имея желание закончить проезд, э, водитель «Шевроле», на «Шевроле» ехал. Ну, вот. В это время начал движение транс-лансер э, э, и ударяет его во время удара. шевроле э, заносит, переворачивается, ну не переворачивается, а боком ударяется в мою, в мой стоящий автомобиль, и уже переворачивается, становится, ложится на крышу, его уже свидетели перевернули, обратно поставили на его лежачего без сознания забрала скорой помощи водителя Шевроле.